Вот, ребята, мы сваживаемся, насколько карасики удалось поймать. Это сегодняшний улов. Кому интересный большой ролик, друзья, подписывайтесь, ставьте лайк, если вам нравится про рыбалку. И всем до встречи и до новых встреч. Вы были на канале у Выжившего и моего брата тоже. Выживший. Да. И пишите, ставьте лайк и подписывайтесь. Кому понравились рыболовные такие приключения, выживания и багато другого. Всем пока-пока, всех люблю и до новых встреч.